Я проповедую на теме сладости хвалы. Что я сказал? Сладости хвалы. Если вы не знали, что есть сладость в том, когда мы прославляем Бога, то вы узнаете сегодня. Сладости хвалы. Позовите все, которые в фойе, которые на улице, которые в туалете, может быть, где-нибудь. Время слушать Слово Божие. Слово живого Бога. Это Слово меняет нас. Она поднимает нас выше уровня. Она укрепляет нас. Она благословляет и освежает наши лица. Слово Божие – это лестница, которой мы поднимаемся в высшей степени в жизни. Если мы будем знать Слово Божие, мы будем богатыми людьми. Мы обогатимся Словом Божьим. Скажи кому-то, ты обогатишься Словом Божьим сегодня. Обогатишься Словом Божьим. Обогатишься Словом Божьим. Слово Божье есть богатство. Оно есть богатство нерукотворное. Оно есть Божье богатство. Нерукотворное богатство. Нерукотворное богатство. Откройте, пожалуйста, Псалом 145, 146. 146 Псалом. 146 Псалом. Я уже сказал, позовите всех, которые не зала, чтобы они могли слышать. Нежелательно, чтобы кто-то пропустил проповедь. Проповедь Слова Божие, это та лестница, которая поднимает нас в высшей степени жизни. Высшей степени жизни. Сладости хвалы. Сладости хвалы. 146 Псалом. Читая с 1 по 7 стихи. Хвалите Господа, ибо благо петь Богу нашему. Хвалите Господа, ибо благо петь Богу нашему. Ибо это что? Сладостно. Кто знает, что такое сладость? Это когда что? Когда приятно? Когда приятно, когда вкусно, когда приятно очень, больше, чем приятно, когда наслаждаешься, когда наслаждаешься. Поэтому написано, хвалите Господа, ибо это благо петь Господу. Ибо благо петь Господу нашему, Богу нашему. Ибо это сладостно. И хвала подобающая. Хвала подобающая. Второй стих. Господь заседает в Иерусалим, собирает изгнанников Израиля. Он исцеляет сокрушенных сердцем и врачует скорби их. Исчисляет количество звезд, всех их называет именами их. Велик Господь наш, и велика крепость Его, и разум Его неизмерим. Смиренных возвещает Господь, а нечестивых унижает до земли. Пойте поочередно славословие Господу. Пойте Богу нашему на гуслах. На гуслах. Хвалите Господа. Это не совет, это повеление. Хвалить Господа очень часто, когда мы приходим в церковь, и мы поем музыку, мы танцуем, мы прославляем, плясаем. Особенно, когда вы приходите первый раз, или недавно приходите в церковь, и когда вы не понимаете таинств Божий. Можно начинать думать, ну зачем все это, ну зачем песни, надо скорее бы проповедь. Или вообще, зачем? Одну песню хватит. Может быть, кому-то нравится. Но написано здесь. И поэтому мы хотим разобраться. И понять, почему хвала и прославление. Почему мы столько времени хвалим Господа в этой церкви. И что Библия говорит об этом. Это нормально или африканская традиция, или американская традиция. Или это Библия говорит.
Вот, это все мы разберемся в этом. Вот, когда мы прославляем Господа, это что? Богу это нужно или нам больше всего? Вот, я хочу доказать, что нам больше это нужно сейчас. Но пока вы будете слушать это слово, Бог только что мне сейчас сказал, Бог будет исцелять людей в этом зале. Пока вы будете слышать, победы просто будут приходить. И, конечно, посредине проповеди мы можем остановиться и хвалить и прославлять Господа. Не удивляйтесь. Сегодня я хочу поговорить о хвале, важности хвалы. Но не просто важности, но сладости хвалы. Первый стих говорит, хвалите Господа. Это повеление. Бог говорит, хвалите Господа. Ибо благо ты Богу нашему. То есть хвалите Господа не потому, что Богу будет плохо, если ты не будешь петь Ему. Не потому, что некому петь Богу. Ангелы все поют Ему, так что он не в дефиците. Он не в дефиците. Он не в банкротстве хвали. Но потому что благо. Тебе будет хорошо. Благо, значит хорошо будет. Кто понимает слово благо по-русски? Благо, что это значит? Хорошо? Благо будет тебе. Петь Господу, хвалить Господу приносит нам автоматически благость. Что приносит? Благость. Благость. Приносит благость. Кто хочет, чтобы ему стало хорошо? Это Бог говорит. Хвалите Господу, ибо это благо. Ты не теряешь свое время. Это не дискотека, Где ты можешь хвалить, петь, танцевать и устал, и 2 дня еще полежать дома. Не тут, наоборот, тебе станет хорошо, не просто физически. Тебе становится хорошо душевно, духовно. Крылья вырастают. Когда ты выходишь из служения, где хвалят Бога. У кого уже было такое чувство? Вы ходили отсюда, как будто крылья у вас. Сколько? Каждый раз. Ты выходишь, знаете, многие люди, которые приходили сюда первый раз, они говорят, Боже мой, неужели есть такое место в Киеве, вообще на свете, где можно так освежаться? Некоторые люди отказываются ехать на море по летам, только чтобы не пропустить церковь. Потому что здесь намного лучше, чем море где-то. Я разговаривал с одним депутатом. Он говорит, что я люблю приходить в церковь, потому что для меня это заряд. Если я приду 1 раз в неделю, это заряд на всю неделю. Если я приду 1 раз в месяц, это заряд на всю неделю. Когда мне не хватает всякой жизни, я бегу сюда, в эту церковь. Потому что там петь Господу, хвалить Господа, петь, танцевать, прославлять Господа, это благо дает. Это дает благость. Если ты хочешь чувствовать себя хорошо по-настоящему, начни прославлять. И посмотришь, как самочувствие свое. Посмотришь потом. Врачи тебе скажут. И не только благо петь Господу и хвалить Господа. Написано, а это еще и это сладостно. Сладостно. Это благо. Это приносит хорошие вещи в твоей жизни. Но еще сладостно. Сладостно. Об этом я и проповедую сегодня. Я хочу разбираться в этом, и показать вам, повести вас по всей Библии, и рассказать вам, и представить, и накрыть стол сладости вам. Просто накрыть вам стол, чтобы вы могли видеть все сладости, которые хвала приносит. Все сладости, которые хвала приносит. Я накрою вам такой большой стол, вы будете бежать, и вы будете готовы прыгать с этой до потолка. От хвалы, потому что вы поймете, зачем нужно прославлять Господа. Сладостно. И подобающее петь Господу. Это большое благословение. И 2 стих говорит нам, это первое, что Бог делает, когда мы славим Его. Я думаю, что советую всем конспектировать, кто может. Первая сладость, благословение, которое Бог дает, когда вы прославляете Его. Господь созидает Иерусалим. И вы знаете, конечно, что когда Бог говорит об Иерусалиме, или Сионе, или Израиль, речь идет о ком? О церкви и о верующих. Израиль это как церковь, верующие это как Иерусалим, и то есть место Божье, где Бог живет, храм Божий.
Речь идет о церкви, о верующих. Господь заседает Иерусалим, собирает изгнанников Израиля. Собирает изгнанников Израиля. О чем это говорит? Это речь идет о восстановлении. Когда вы прославляете Господа, причина, почему вам хорошо, это потому что идет восстановление над вашим организмом. Идет что? Восстановление. Потому что написано, Господь созидает Иерусалим. Он начинает созидать вас, созидать вас заново. Он начинает назидать вас. Созидает Иерусалим. Во время хвалы Господь восстанавливает тебя. Господь созидает твою жизнь. Не просто телесно, не просто физически, но твоя жизнь как структура. Восстанавливается. Порядок приходит. Собранность приходит. Когда вы прославляете Господа, с перспектив видим. Собранность приходит. Созидать. То есть разница, когда, допустим, Библия, вот, допустим, моя Библия, она может быть рассыпана туда-сюда. Но она может быть собрана в одно это самое. Это то, что приходит. Господь созидает. Но когда жизнь созидается, это значит, она уже как одна целая. Она не вы знаете, это страницы бумаги, да? Это куча бумаги здесь. Но благодаря тому, что она сплетена вместе, она есть одна книжка, правильно? Это подобные вещи происходят, когда в нашей жизни. Когда мы с вами ходим по миру, гуляем по миру, разные проблемы мы встречаемся с разными проблемами, с разными ситуациями, которые раздирают нас, которые куски хотят разорвать наши сердца. Мы встречаемся с друзьями, с людьми, которые назвали себя друзья нам. И через какое-то время стали нам врагами. Мы встречаемся с людьми, которые говорят, о, ты самая красивая в этом мире. Я тебя люблю. И мы думаем, что действительно я самая. Выходили замуж за них. Или даже не выходили замуж. Встречались год и 2 года. Смотришь, он уже другому говорит, что ты самая красивая. А ты остался разбитой тарелкой. Или другому человеку, кому ты так много сделал. Кому ты принес столько много блага. И смотришь через какое-то время, он тебя предает вообще. Предает. То это жизнь такая. Вот это жизнь, злой жизнь. Злая земля, злой мир. И она уже разделяет на кусочки. Поэтому нам нужно такое место, где мы можем приходить и прославлять. Не просто здесь. Вообще дома, машины, включите христианские музыки. У дома у себя закройте себя в какой-то комнате, включите магнитофон, пойте Господу, славьте Его. Это засаждает. Вы понимаете, что я говорю? Засаждает вашу жизнь. Засаждает вашу жизнь. Вы забудьте о боли разочарования. Вы забудьте о предательстве друзей. Вы забудьте о несбывшей любви. Вы забудьте о том, что мир злой там на улице. Вы сконцентрированы на Бога, который заседает и восстанавливает вас. Восстановление идет через хвалу. Скажи кому-то, восстановление идет через хвалу. Восстановление идет в вашу жизнь, когда вы хвалите Господа. Восстановление идет, когда вы славите Господа. Он засаждает, восстанавливает, строит заново и собирает изгнанников. Он собирает нас в кучу. Мне как эта книга, которая разобрана, летает туда. Каждый ветер прыгает, каждый ветер дует, и книга, и страницы туда летает. Не, мы собраны. Мы собраны вместе. Мы собраны. Это божественный способ восстановить жизнь. Это божественный способ восстановить жизнь. Когда у меня проблема, и меня атакует, всякие гадости бывают в жизни. И когда мои мысли начинают думать об этом, как это? Я начинаю либо молиться, либо прославлять Господа, пока я не забуду, что вообще у меня проблема. Я прославлю, пока я не забуду, что у меня проблема. И как только что мне удается убрать все это переживание с моей головы, я знаю, что это дело решено. Это дело решено. Третий стих говорит нам,
Он еще и, он, третий стих говорит, хвалите Господа, первый стих я начну отсюда, хвалите Господа, ибо благо петь Господу. Хвалите его, это благо, братья. Потому что третий стих говорит, он исцеляет. Какое благо? Какое благость? Какое сладость? Это сладостно. Где сладость? Третий стих, он исцеляет сокрушенных сердцем. Он исцеляет сокрушенных сердцем. Кто-нибудь пришел в депрессию? Кто-нибудь пришел в разбитое сердце? Разбитым сердцем? Он исцеляет сокрушенных. Когда? Хвалите Господа. Пойте ему. Пойте. Хвалите Господа. Где? Хвалите Господа, и Он исцеляет. Хвала. Когда ты хвалишь Господа, ты прославляешь Господа, это Бог приносит божественное хирургическое вмешательство в твою душу, потому что депрессия это не физическая болезнь. Депрессия. Или нервы, как люди говорят. Но стресс. Стресс это не физическая болезнь. Ты не можешь получить исцеление от депрессии, через таблетки. Таблетка или уколы, они не могут вывести депрессию. Они могут тебя просто зомбировать чуть-чуть на минутку. Вы били Павлова когда-нибудь? Кто-нибудь бил Павлова? Когда их приводят, они такие возбужденные, полное расстройство, стрессовые, да? Нервные расстройства. И им дают какие-то уколы, и они становятся как зомби следующие. Вот то, что лекарство может делать для тебя. Не больше того. Вот то, что лекарство дает. Потому что депрессия и угнетение, разочарование и так далее, это не физическое, это духовная вещь. Вы понимаете, да? Это душевная вещь, вернее, это душевная. Это душа. Это душевный уровень. И Бог говорит, что хвалите Господа. Пойте ему. Ибо это благо и сладостно. И он перечисляет. Где это благость? Он исцеляет. Пока ты хвалишь его, хвалите Господа. Пойте ему, и он исцеляет. Что он исцеляет? Сокрушенное сердце. Махама самакушу молокос. Если кто-нибудь, кто сокрушенный сердцем здесь сегодня, есть Бог на небе, кого ты можешь прославлять и получить исцеление. Есть кто-нибудь, кто пришел сюда в депрессии сегодня. Поэтому есть Бог и Слово Божье. И мы можем послушаться Слову Богу. И мы можем начинать прославлять и петь Ему. О, Бог, и ты начнешь искать свою депрессию. И скажи, Боже мой, я новый человек. Я новый человек. Я новый человек. Моя депрессия ушла. Я могу сказать, сколько людей уже свидетельствуют об этом. Сколько людей получили освобождение от депрессии после того, как они пришли в эту церковь. Кто-нибудь есть такое? Видите, сколько людей? Потому что Слово Божье оно утверждено на небе. На небесах утверждено. На небесах утверждено. Хвалите Господа, пойте Ему. Он собирает и засаждает твою жизнь. И исцеляет всякое разбитое сердце. В таком большом городе, как Киев. Обычно мы с вами ходим по улице и не знаем, чем живут люди, с кем мы встречаемся в машине, в метро, в автобусе. Мы не знаем, что с ними. Слушайте, обычно в таком большом городе каждый свое горе. У кого-то только что умер, может, родственник. Кого-то только что расстрелили сына или ребенка. У кого-то только что муж, изменил. Кого-то только что, может быть, выгнали из квартиры. Кому-то только что разные боли, разные разочарования, разные разбитые сердца, разные ситуации, разные, мы не знаем. Мы просто ходим сюда-сюда. Но разные тяжелые положения, Кому-то только что предали, кого-то только что обманули, кто-то только что потерял все его ресурсы и обеспечение в жизни. И мы не знаем. Все под маской ходят, накрашены. Но где настоящая радость? Где настоящее исцеленное сердца? Тайна в том, когда ты забываешь себя в хвале Богу. Настоящее восстановление. Вот почему мир этот нуждается в Боге.
Vou почему этот мир нуждается в каком-то, кто понимает Библию, кто понимает Бога, чтобы принести Слово Бога в свое поколение. И сказал, что кто послышит нас, кто послышит, тому явится место Господне. Вот почему наше поколение нуждается в Слово Божьем. И мы можем встать и сказать, но у меня есть ответ. У меня есть ответ для этой страны. Вы знаете, почему меня выгнали с телевидения? Потому что я выхожу по телевизору, я говорю, что у меня есть ответ. Какая бы у вас не была проблема, приходите ко мне. Потому что я знаю Бога, которому все возможно. Я знаю Бога, кому все возможно. Меня вызвали в комитет по делам религии, говорю, что не говори так. Я говорю, почему? Вот там написано в Библии. Он говорит, что даже президент Украины не может так говорить. Ты так говоришь. Потому что то, что человек знает, определяет то, что, к чему он способен. Или как это сказать? К чему он способен? Можно это сказать? Нет, к чему он способен. Что он способен делать. То, что ты знаешь, определяет, к чему ты способен. Ты не можешь делать больше, чем ты знаешь. Ты не способен делать больше, чем тебе открыто. Только то, что тебе открыто, ты можешь говорить, что ты можешь делать. Поэтому мне не важно, кто говорит так, кто не говорит так. Я знаю, что мне открыто. Вы понимаете? То, что вам открыто, позволяет вам сказать, в Библии в руке, что вы можете найти ответ для любой проблемы. Потому что есть Бог. И мы знаем ответы. Это есть книга жизни. Это путеводитель для жизни. Знаете, сколько людей действительно, которые мучаются сегодня в нашей жизни, в нашем городе? Много. И Библия говорит, хвалите Господа. Он исцеляет сокрушенных сердцем. И врачует чего? Скорби их. И врачует чего? Скорбь. Есть исцеление, оказывается, от скорби. Многие из вас, вы еще живете в скорби от того, что кто-то умер 10 лет тому назад, о, папа умер, вы еще переживете, или потерял мужа первый раз, и в скорби живете. Вы в курсе, что можно получить исцеление от скорби? Вы не знали? Вот слава Богу, что есть люди, которые говорят да. Потому что исцеление от всякой скорби находится в хвале. Исцеление от скорби находится в хвале. И такие люди приходят в церковь, они в скорби, и они отказываются прославлять. И приходят и уходят, как они пришли. Они не понимают, что исцеление от их скорби в том, чтобы просто освободиться и начать Бога прославлять. И Бог приходит с Духом Святым и врачует. Есть исцеление от скорби. Кто-нибудь скажи. Есть исцеление от скорби. И оно находится в хвале. Одна женщина пришла ко мне и говорила, она потеряла сына или мужа или кого-то, который не верующий, но она верующая. И когда пришли на похороны, все, вы знаете, плачут какие-то специалисты по плаканию, по плачу. Разные бывают. Их нанимают и платят им, чтобы какие-то, как их называют? Плачущие, да? Так? Короче, люди начали, похороны делают, плакать. А эта женщина, она мама. Она говорит, я уже молилась Богу. И Бог уже мне дал такой покой, что он спасен, он пошел к Богу, все будет хорошо. И ей, спокойно, то есть спокойно, как будто не с ней случилось. А люди вокруг начали говорить, ты что, это не твой сын, почему ты такой спокойный? Они не могут понять. Это спокойствие превыше разума. Это сверхъестественное исцеление от скорби она получила, еще дома. Сверхъестественное исцеление от скорби она получила. Сверхъестественное исцеление от скорби она получила. Поэтому люди не могут понять, почему она такая спокойная. Исцеление от скорби есть в хвале. Исцеление от депрессии, сокрушенных сердца есть в хвале. Кто-нибудь слышит меня? Кто-нибудь слышит меня? Поэтому, когда вы видите меня,
и другие, которые туда выходят, и танцуем, как будто мы мальчики. Вы думали, что мы дураки, да? Вы умные. О, привет! Привет! Привет, умница нашелся. Написано, что возлюби Господа Бога твоего всем сердцем и всей крепостью. Но некоторые из вас, ваша крепость, сила ваша, вы используете не чтобы возлюбить Господа, а чтобы кого-то ненавидеть, вас ненавидеть. Некоторые используют их крепость, чтобы дискотеки танцевать, ночные клубы. Но мы это используем, чтобы Бога прославлять. И за это мы получаем исцеление, мы получаем заседание в своей жизни. Мы получаем восстановление нашей жизни. Мы получаем восстановление жизни. Мы получаем исцеление от скорби. Мы получаем освобождение от всякой депрессии. Какая бы ни была проблема в моей жизни, вы не можете видеть, чтобы я был грустный. Очень часто люди приходят ко мне иногда говорят: пастор, что-то случилось, вы такой грустный. Я говорю: нет, может быть, я размышляю. Но грустный? Я уже попрощался с грустью давно. Из депрессии. И потому что если она подходит, я начинаю прославлять Господа. И все. Есть исцеление от скорби. Есть исцеление от депрессии. Оно в quale? Здесь? Дальше написано. Четвертый стих. Исчисляет количество звезд. Исчисляет количество звезд. Так. Я хотел вам показать другое место, но нет, наверное, времени. Давайте откроем быстренько. Первая книга Царств. Первая книга Царств. 16 глава, 23 стих. Это я хочу доказать вам, что есть исцеление от скорби, от депрессии, именно в quale. Первая книга Царств, 16:23. 16:23. И когда дух от Бога бывал на Сауле, то есть нечистый дух, это сатанинский дух, не от Бога, скорее всего, то Давид взял гусли, но говоря от Бога, значит Бог допустил. Взяв гусли, Давид взял гусли, играл, и отраднее и лучше становилось Саулу. И дух злой, вот видите, что это дух злой, и дух злой отступал от него. Дух злой отступал от него. После чего? Вы не поняли. Откройте это, посмотрите своими глазами. У вас же Библия есть. Давайте откроем своими глазами, посмотрим. Первый Царств, 16:23. Посмотрите, я прочту. И когда дух от Бога бывал на Сауле, то Давид взял гусли. Гусли, это инструментальный, это музыкальный инструмент. Играл. И отраднее, то есть счастливее, радостнее, и лучше становилось Саулу. Это царь был. И дух злой отступал от него. Я спрашивал, почему дух злой дух отступал от Саула? Почему? Во время хвалы. Когда Давид, вы знаете, Давид, это он написал эти все псалмы. Он есть он лидер прославления, он хвалающий человек. И когда он начинает хвалить Господа, царь Давид, Саул, он знал, что это человек хвалающий, когда ему плохо, и когда нечистый дух его мучит, он приглашает этого помазанника, поклонника. И говорит: начни прославлять Господа в моем присутствии. И когда он прославляет Господа, все то, что было плохо с ним, прекращается. Он становится радостным и счастливым. Только потому, что кто-то прославлял в его присутствии. Он даже сам не разбирался, но просто потому, что он там, где прославляет Господа. Иногда хватит, чтобы ты просто имел группу прославления. Вот все эти наши кассеты, все эти песни, они продаются. Иногда просто поставь группу, чтобы кто-то пел. Иногда просто кассету сюда, видеокассету, аудиокассету, и ты начинаешь получать сверхъестественные освобождение через хвалу. Приходит такие освобождения, которые голова кружит. Кругом идет голова. Голова кружит, и освобождение приходит через хвалу. Ты не поймешь откуда, как это так. Просто потому что славят Господа.
Потому что Бог есть создатель над всем миром. Он вседержитель. И когда ты славишь ему приятно. Дай сюда, девушка, иди сюда. Песенка. Она красивая, не так ли? Если я тебе делаю комплимент, ты красивая сестра, Наталья, да? Ты самая красивая девушка в Киеве. Я думаю, что ты мисс Украина. Бог тебя наградил хорошей красотой. Дал хорошего мужа будущего. Разве это не прекрасно? Тебе приятно? Очень приятно. Потому что когда ты делаешь комплимент для кого-то, если вам делаю комплимент, разве вам не будет приятно? Потому что когда ты делаешь комплимент кому-то, ему приятно. Это то же самое. Вы слушаете меня? Когда ты прославляешь Господа, Богу приятно. Богу приятно. Бог не может быть равнодушен, когда ты прославляешь Его. Ему хочется улыбаться. Видите, когда я говорю, я надо улыбаться. Богу хочется улыбаться и начинает давать тебе благости и сладости. Аминь. Давай, помогите ей. Слава Господу. Разве вам неприятно, когда вам говорят так? Конечно. И мы говорим, я люблю тебя. Ты моя жена, ты принцесса. Всем людям приятно. И Богу тоже приятно, когда ты славишь Его. Я говорю, Богу тоже приятно. И, конечно, если ему приятно в обмен, или как это называется, не в обмен, в замену взаимно он тебе дает. Он тебе дает что-то взаимно. В замене он тебе дает что-то. Вы не поняли? Сладости хвали. Я говорю, сладости хвали. Сладости хвали. Сладости хвали. Видите, я не говорю, что сладости музыку. Я не говорю сладости песни. Я говорю сладости хвали. Потому что Бог объясняет. Не просто, потанцевать все могут. Но когда ты прославляешь Господа, высвобождается другое помазание. Видите, этот человек и освобождается даже от бесов присутствия хвали. Откройте, пожалуйста, обратно Псалом 146. 146 Псалом, 4 стих там. Исчезляет количество звезд, всех их называет именами их. То есть Бог исчезляет. Написано, хвали Господа, хвалите Господа, ибо благо пред Ему, Богу нашему, ибо сладостно пред Богу нашему. И говорит, исчезляет, Он начинает исчезлять количество звезд. Всех их называет именами своими. Именами их. И что это обозначает? Очень просто. Написано, Бог сам исчезляет. Знаете, сколько звезд? Кто знает примерно, сколько звезд? Больше миллиарда звезд. Больше, никто не может считать. Их много, я говорю, больше миллиарда. Это больше триллион, больше бесколичественно. То есть, нельзя считать, их так много. Это как волосы в голове, еще больше. Ты можешь считать, сколько у тебя волосов? Бог знает. Он знает каждый волос. И то же самое написано, Бог исчезляет Он исчезляет звезду и дает им идентификацию. Идентификацию дает. Идентификацию. Удостоверение. Он дает им и называет каждого по имени. Поняли ли это? Он называет каждую звезду по имени. По имени. Причем эту звезду и по имени и я, чтобы я славил Господа. Потому что написано, что звезды, луна и солнце, они славят Господа своей красотой. Даже звезда славит Господа. И когда звезды славят Господа, Бог обращает на них внимание. Бог обращает внимание и дает им идентификацию, дает им удостоверение, он начинает давать им имена. Имена. Слушай, нету более быстрой пути для возвещения, для, идентификацию, для понятия, как через хвалу Господу. Как через хвалу. Когда мы начинаем прославлять Господа, Бог приходит к нам лично. Он знает наше имя лично. Он начинает рисовать нашу судьбу.
On risuye, c'est bien. On se cherté au niveau Luka, se cherté, on risuye. On daje тебе название, он дает тебе судьбу, он дает тебе название. Название, это значит, он дает тебе, он чертишь, он чертит твое будущее. Он рисует твое будущее. Он дает тебе направление в жизни, кем ты будешь. Он тебя управляет, он тебя направляет к свое достоинство, к своему будущему, к своему призванию, к своему, тому, то, что ты должен прийти. Прославление Господа дает тебе направление в жизни, идентификацию в жизни. Понимаете, да? Потому что он исчисляет их, количество, он исчисляет их. Он дает порядок каждый день, который у тебя есть. Он исчисляет твои дни. Исчисляет. И дает их имена, он дает им название, он не дает тебе теряться. Идентификация и признание приходит. Вы знаете, очень много людей, слишком много людей ищут признание от людей. Я ищу мужчину, кто бы меня любил. Сколько женщин уже пострадали от этого. Они ищут, кто бы их любил. Слушай, начни прославлять Господа, ты получишь признание, самое лучшее, самое вещее, самое бесподобное признание от Него, от Бога, через хвалы. Вы не поняли? То есть люди ищут признание сейчас везде. Ищут признание через самовыражение, ходят полуголыми по городу, что-то они говорят, юбку, это самое. Я говорю, почему вообще не идти голыми? Потому что ищут какое-то признание. Признание ищут. Но самое лучшее признание это то, что идет от Бога. И когда ты прославляешь Господа, написано, что Он дает их имя. Он исчезляет их и дает их имя. Он дает им признание. Признание. И когда Бог тебя признал, когда Бог тебе уже дает признание, тогда тебе не надо никого впечатлить. Знаете, сколько людей стараются впечатлять друг друга. Вот он не такой, но он старается быть таким. Когда ты знаешь себе, когда ты нашелся Богом, когда ты знаешь, что Бог тебя нашел, ты знаешь, кто ты в Боге, Бог дал тебе признание и идентификацию. Ты уверен в жизни. Ты познанный Богом, и ты познал сам себя. Ты радостный, ты удовлетворенный, потому что ты только тогда ты начинаешь говорить, я чудно и прекрасно создан. Я чудно и прекрасно создан Богом. Я доволен, как я есть. Вы знаете, иногда мы любим смотреть, зеркало и говорить, что, у меня нос не такой, если бы был длинный или плотный. Или мы любим говорить, если бы у меня волосы были бы больше, или если бы я был больше, выше, или худее, или... Мы не довольны, мы хотим впечатлять, мы ищем признание от друзей, от мужей, от жен, от детей, от коллегов, No. Когда ты нашелся. Если ты ищешь, если у тебя есть кризис идентификации, кризис признания, начни прославлять Господа. Ты найдешь себя так, что тебе не захочет больше жаловаться о себе. Ты будешь довольный, ты будешь счастливым такой, как ты есть. Однажды кто-то пришел ко мне, верующий, пастор, пятидесятый, и говорит, брат, ты не жалуешься на Бога, ты не обиден, ты верующий, да, ты не обижен на Бога, что Он тебя создал темным, ты не расстроился? Он не задает такой вопрос. Я вообще сначала растерялся, я не знаю, как ему ответить. Я растерялся не потому, что неудобно. Я растерялся, потому что откуда он знает, что белые лучше? Кто ему сказал? Что? Почему он так думает? Почему он так думает? Другой человек подошел ко мне и говорит, тоже верующий, и говорит, пастор, можно такой вопрос? Я говорю, да. Он говорит, как вы думаете, какой цвет вы бы хотели иметь на небо? Может, вы хотите, какой цвет вы хотите менять на белый? Я тоже смотрел на него и говорю, боже мой. Они думают, что у меня есть кризис идентификации, кризис признания. Не. No. Хвали, ты находишь себя так в Боге, что ты уверен, просто лучше, ты думаешь, лучше не может быть, чем ты есть.
Luche не может быть. Я насколько уже нашел себе в Боге, кто-то мне написал статью, ну, не мне, вообще, в прошлом году пишут статью, что пастор там на коже, или на Sunday, нигерийец уже стал президентом Украины. Это видите, не понимаю ничего. Не понимаю ничего. Потому что я насколько уже себя нашел во Христе. То даже если ты мне даешь бесплатно быть президентом от Украины, Нигерии или какой-то, от Америки, я бы все равно с удовольствием, без сожаления отказался. Без сожаления. Без сожаления. Потому что я так себя нашел в судьбе, в том, что я делаю, что я не ищу признания. Я не ищу идентификацию. Я не ищу идентификацию. Я не ищу чем себя торжествовать. Если ты хочешь себя найти в жизни, например, он исчисляет звезды и дает их имена, он дает их идентификацию. Идентификацию. Признание. Признание. Славь Господа, служи Господу, ты не так себя найдешь и станешь таким счастливым, что ты начнешь благодарить Господа, что ты есть такой. Тебе не хочется быть иначе. Тебе не захочется быть иначе. Все это приходит через хвалу. Все это приходит через хвалу. Все это приходит через хвалу. Старозаконно 33, по поводу говоря об идентификации. Старозаконие 33 глава. Я хочу просто доказать вам, что идентификация, настоящее признание, приходит через Бога, через хвалу. В идентификации через хвалу Бога. 33 глава Второзакония, 7 стих. 7 стих. Написано такое слово. Но об Иуде сказал сие. Кто из вас знает, что такое Иуда? Это хвала Богу. Хвала. Вот о хвале, что сказано. О хвале, что сказано. О хвале, что сказано. И об Иуде, о хвале сказал сие. Услыши, Господи, глаз Иуды. Слушай, услыши, Господи, глаз Иуды. Господь услышит глаз Иуды. Мои молитвы услышаны Богом. Слушай, я знаю, Бог знает меня, Он знает мой голос. Он знает меня по имени. Если Бог меня знает, Он знает меня по имени, что еще мне надо? Слушайте сюда, кто из вас был бы рад быть знакомым и быть личным другом президента Украины или президента Америки? Кто бы хотел быть личным, кому было бы приятно быть личным другом? Кому было бы приятно быть личным другом, братьями Кличко или кого еще уважал на Украине? Кого еще уважал на Украине? Кого? Хороший. Вот. Есть обычно мир. Слушайте сюда. Послушаем дальше. Обычно людям нравится и приятно им, когда они знакомы с кем-то великим, с кем-то знаменитым. Они говорят, вот это же мой друг, это моя дядя. Кушва, это моя дядя. Кличко, это мой друг. Я с ним ходил в школу. Им нравится идентифицироваться с успехом. Каждый человек нравится идентифицировать себя. Но тут написано, Бог больше всех. Написано, что голос Иуды, голос хвалы, Господь услышит. То есть Бог уделяет особое внимание, особое признание. Он знает меня, потому что я живу в хвале. А голос Иуды Бог всегда слышит. Он меня знает лично. Я его личный друг. Почему тогда еще мне стремиться? Если я знаю президента Кушме, он мой друг, он приходит ко мне кушать. Зачем мне тогда знать начальника района или госадминистрации? Зачем мне? Или районный, или начальник милиции, или гаишник, или как его, который ходит по домам, как милиции, который по адресам домам. Зачем мне Ушесков знать, когда я знал самого это самое? Это вот что значит сила идентификации, сила признания. Вот это то, что хвала тебе дает. Ты находишь себя как лучше нельзя. Ты находишь себя в Боге как лучше нельзя.
Na hudi se bia boge, как лучше уже найти уже нельзя. Ты слушаете меня? Поэтому мы говорим, но об Иуде, но о хвале. Можно говорить о чем ты хочешь, но когда речь идет о хвале, есть идентификация, есть признание. Я признан сам Богом. Но об Иуде сказал сие, услышь, Господи, глаз Иуды. Услышь глаз Иуды. Глаз и хвали должен быть услышан Богом. Когда ты живешь в хвале, ты находишь себя Бога быстро. Знаете, есть такие женщины, которые уходят из церкви, уходят, отступают в мир, потому что у них нет мужей или нет детей или что-нибудь. Я говорю, детский сад. Они еще себя не нашли. Детский сад. Но пускай они начнут жить жизнь хвалы. Признание придет. Это признание придет. Дальше. Давайте вернемся откуда 146. Сладости чего? Хвали. Сладости хвали. Давайте я быстренько закончу. 5 стих там говорит, велик Господь наш, и велика крепость Его, и разум Его неизмерим. Братья и сестры, когда ты живешь в хвале, ты потому что написано, хвалите Господа, ибо благо пред Ему, ибо нашему, ибо это сладостно. Почему сладостно? Ибо, и говорится дальше, ибо великий Господь наш, и велика крепость Его. Вы знаете, все это знают, что Господь велик, велика Его могущественный, да? Но ты можешь это знать наизусть, как хочешь. Но в хвале, когда ты начнешь прославлять Господа, служить Ему, благодарить, поклоняться Ему, Его могущество на практике демонстрируется перед твоими глазами. Его могущество демонстрируется, высвобождается для тебя и ради тебя, когда ты начинаешь жить в хвале. То есть ты знаешь, да? Господь велик, Господь велика Его крепость, Его разум неизмерим. Если ты хочешь видеть демонстрации, проявление Его мудрости, проявление демонстрации Его крепости и мощи, начни хвалить Его. Такие чудеса начнут приходить к тебе. Ты захочешь написать книгу. То, что я называл головокружительные победы. Головокружительные, неожиданные успехи. Потому что Бог начинает, прославляя Его, Он начинает проявлять Его мощь в тебе. Давайте я вам покажу примеры. Вы помните, когда Деяния апостолов, 6 глава? 16 глава. 16 глава Деяния апостолов. И где-то 20 стиха по 26. Эти проповедники проповедовали Евангелие, и правительство было против них. И Ирод, правительство было против них, и собрал их, Иуда и Силу, Павла и Силу. И собрал их и поместил их в тюрьму. Представляете себе, послушайте эту историю. Они поместили их в тюрьму, потому что они проповедуют Евангелие. И что они делали? Их побили сначала на площади, их побили, кровь текла из их спины и везде, кровь. Вы знаете, что они сделали? Потому что эти люди знают, что такое сила хвали. Они начали молиться сначала. Молились, там не написано, что следующее. Ничего не произошло. Бог услышал. Ничего не произошло. Но как только что они начали петь и прославлять Господа в тюрьме, они были в оковах. Их ноги были в оковах, руки были в оковах, и они все равно пели Господу. Слушай, невозможно, насколько тебе плохо сейчас. Это не есть причина, чтобы не хвалить Господа. Неважно, насколько тебе плохо, это еще недостаточная причина, чтобы не хвалить Господа. Через чего бы ты не проходил, чтобы не переживешь, но через чего бы ты не проходишь сейчас, попробуй прославлять Господа в этой ситуации, и ты увидишь проявление Божьей крепости. Написано, Господь велик, могущественная крепость. Но откуда им не знать? Начни проявлять Его, когда тебя тяжелее всего. И Его крепость, Его могущество ты высвобождаешь. И Он начинает тебя показать на самом деле, насколько Он... Вроде бы они должны были жаловаться.
Им плохо. Они не преступники. Они ничего плохого не делали против никого. Они прославили Господа, они проповедовали. И их взяли, положили в тюрьму, в оковах, в крови. Вместо того, чтобы они сказали: о, Господи, что я делал? О, это плохой Ирод. Я проповедую Евангелие, я не пью, я не курю, я никого не обманывал. Я не мою. И они нас положили в тюрьму, еще побили мне. О, Боже, о, Бишоп, о, Боже, Бишоп. Они этого не делали. Они говорят: слава тебе, Господь, что ты посчитал нас достойными страдать за твое дело. Спасибо, что ты посчитал нас достойными страдать за правду. Теперь мы славим тебе за то, что ты освободишь нас. Мы славим тебя заранее, что ты избавишь нас, что ты дашь нам победу, что ты избавишь. Спасибо тебе, Господь, ты царь, ты всемогущий Бог, нет другого, как ты. Мы благодарим тебя, мы прославляем тебя, мы превозносим тебя. О, достоин ты, Господь, принесу славу, честь и хвалу. Аллилуйя, мы поклоняемся, мы представляем тебя. О, Мошикеле, Мохасакителя, Махирия. И что случилось? Что, как там написано? Пока они прославляли и пели, что там написано? Сделался большой шум неба, который, как землетрясение, который так трясило это здание, что все двери тюрьмы открылись. Двери тюрьмы открылись и разорвались оковы их. Только потому что они пели и прославили Господа. И вы думаете, что вы тоже будете то же самое делать и ничего не будет с вами? Но вы думаете, что Бог ничего не сделает? Он будет молчать, пока вы будете таким же образом ставить его. Вы думаете, что он ничего не будет делать? Вы ошибаетесь, вы не так познали Бога. Сила, хвалы и прославление высвобождает могущество Бога. Причем, тем тяжелее тебе, когда ты славишь его, тем тяжелее твоя ситуация, пока ты славишь его, тем больше мощи и силы и благодати его он высвобождает. И слушайте меня. Когда им было тяжелее всего, что в такое время обычно нельзя было петь, тем более даже молиться нельзя было. Нужно было только жаловаться и проклинать. Но они решили прославлять Господа за то, что он избавит их. И что Бог сделал, он не подвел их. Бог не подводит никого. Написано: вдруг сделалось великое землетрясение, так что поколебалось основание темницы. Тотчас отворились все двери, и у всех узы ослабели. Темничный же страж, пробудившись и увидев, что двери темницы отворились, извлек меч и хотел умертвить себя, думая, что узники убежали. Но Павел возгласил громким голосом, говоря: не делай из себя никакого зла, ибо все мы здесь. Все мы здесь. Зачем нам убежать, когда Бог сам освободил нас? Мы уйдем спокойно отсюда. Не убивай себя, страж. Не убей себя. Не убей себя. Просто Бог проявил свою мощь, свою силу, чтобы знать, что мы не самозванцы. Мы не самозванцы. Слушайте. Почему вы думаете, что будет иначе результат, другой результат, если вы будете славить Бога? Почему ты так думаешь? То ты, чтобы думать, что Бог лжец или обманщик. Но то ты, чтобы думать, что Бог обманщик. Если он говорит, что он проявит свою мощь, ожидай его мощь. Все. Ты не имеешь права не ожидать эту мощь, если ты будешь прославлять его. Им тяжело, да. Не до веселья, да. Не до пения, да. Не до молитвы, да. Но когда они все равно прославляли, превозносили Господа, он послал свою мощь. Сила, хвала и поклонение есть способ, как быстрее высвобождать. Это самый быстрый способ, как высвобождать на действие, силу и могущество Бога. Силу и могущество Бога. Однажды в книге Второзакона, 20 глава, читая 21 стиха, дальше, 21 по 24 стихи. Второе послание
Паралипомену, 20 глава, 21 стиха по 24 стихи. Там окружили Израиль 5 народов, 5 народностей, которые превосходили Израиля где-то 20 раз. Превосходили где-то, не 20 раз, где-то больше 20, где-то у Израиля где-то 30 тысяч, а у них было где-то, может быть, 900 тысяч солдатов, воинов. Представляете себе, какое количество? И Израиль, они были верующие, это была верующая страна. Начала молиться Господу и их став. Господи, что нам делать? Господь, что нам делать? Господь говорит, не переживайте, я хочу превратить эту битву, эту войну, мою брань, мою битву. Вы слушаете меня? Я хочу превратить эту брань, мою брань. Вы знаете, что Бог сказал им? Он говорит им, алло, соберите ваше количество воина, которые у вас есть. И поставьте впереди этой армии вашей группу прославления. Поставьте поющие и играющие. И они должны вести вас на фронт против врагов. Пускай прославление идет перед вами на фронт. Пускай прославление идет перед вами на фронт. Они говорят, а мы, воины, что нам делать? Может быть, убьют их. Бог говорит, не переживайте. Вы идите сзади, вы оставайтесь сзади. Солдаты оставайтесь сзади, офицеры оставайтесь сзади. Впереди воинов пускай идет прославление. И все воины, и все, инструменталисты, все, офицеры, и все солдаты, начните петь и танцевать. Начните вместе с музыкантами петь и танцевать. Во время войны петь и танцевать, и идти еще на фронт. Это Божья логика. Что я говорю? Это Божья логика. Это Божья логика. Может быть, вы думаете, что я лгу, может быть. Посмотрите, где написано. Есть такое? Читаем. «И совещался он с народом и поставил певцов Господу, чтобы они в благолепии святыни, выступая впереди вооруженных, славословили и говорили: славьте Господа, ибо вовек милость Его. И в то время, как они стали восклицать и славословить, Господь возбудил несогласие между аммонитянами, моавитянами и обитателями горы Сеира, пришедшими на Иудею, и они были поражены. Ибо восстали аммонитяне и моавитяне на обитателей горы Сеира, побивая и истребляя их. А когда покончили с жителями Сеира, тогда стали истреблять друг друга». Кто-нибудь понял, о чем мы читали? Ну, расскажи, что там было. Кто понял? Ну, расскажи, что там было. Давай. Девушка, расскажи, что там было. Своими словами, чтобы люди поняли. Пока дети Божьи славили Господа, в стане врага произошло то, что они начали бить друг друга. Враги сами же начали бить своих же, сами друг друга. Потому что битва была превращена в битву Господню. Если ты хочешь превратить твою битву в битву Господню, начни славить Господа. По-любому, как получится. Если ты не умеешь петь, ты не умеешь танцевать, возьми кассеты, включи, начни делать шумный, какой-то шум Богу. Радостный шум. Что-нибудь сделай. Просто давай хвалу Богу. И твоя брань превращается в Божью брань. Слушай, братья и сестры, мы с вами вошли в измерение Бога, в такое измерение Бога, который оставит наши враги открытыми ртами. Они только будут удивляться. Откуда эти люди? Кто они такие? Откуда они? Что они не понимают свою руку, прежде чем мы были поражены. Если вы будете жить и хвалить и прославлять Господа ваши проблемы, ваши недуги, ваши ситуации, просто начинать прославлять Господа, вы истребите своих врагов без оружия. То есть вы истребите их, не подходя к ним. Не подходя к ним. Не подходя к ним. Видите, Бог сказал им, идите на фронт, идите в их направление, но направляйте к ним хвалу. Направляйте к ним хвалу. Не оружие, а хвалу. Потому что хвала действует сильнее любого оружия. Хвала действует в истреблении врагов быстрее любого оружия. Хвала действует быстрее любого оружия. Так что следующее воскресенье, вы знаете, мы будем в 26 фото. В 26 фото. Придите с ожиданием.
Because predite kwale. Na ito inideli jivite ba kwale bogu brother. Jivite jizi kwale black darite Gospoda. I prehadite na torjet va pa bebe. Prehadite na torjet va pa bebe. Paka ani peli. Paka ani rado wale. Usebi atam. Isho isninda padashlu brazo. Vragi što tam slušilos. Što tam našlos. Angele Bože pustupili. I ani našali srebi druga pio. I bitva de la vega. Vai za conșela. Blagadaria aruje. Aruje quale? Aruje quale? Aruje quale? Tony Buparmai. Cajito é muito cedo. Voilà, privratit for you beautiful, Bojo beautiful. Mas am služia de как mention za conșeli profa. Я просто хочу, чтобы мы экспериментировали. Видите, Бог сказал им, вот ваши враги там, у вас есть войска. Он не говорит им, что распускайте войска. Нет, у вас есть войска, вот оружие, состояние войны. Одевайтесь, как будто вы идете на фронт. И идите, пускай впереди войска ваше, будет хвала идет. То есть направляйте хвалою на адрес врагов. Получается, что хвала становится оружием духовной брани. То есть получается, что они направляют хвалу на адрес этой проблемы. То есть теперь вы возьмите свою проблему, и вы будете прославлять Господа, насколько Он велик, имея в виду, что в это время ваша проблема уничтожается через эту хвалу. Вы используете эту хвалу, чтобы уничтожить и разрушить эту проблему, чтобы решить эту проблему. Вы используете эту хвалу, вы представляете, что это проблема под вашими ногами. Вы топтаетесь над этой проблемой, над этими бесами, над этими врагами. То есть написано, пока они славили Господа, Бог пошел и возбудил несогласие в стане врага. Несогласие. И они начали спорить, и оттуда они начали убивать друг друга. И все. Оставалось детям Израиля только добычу собрать. Теперь определи, какие эти проблемы у вас. Какие? Теперь уничтожите их через хвалу. Откройте Бытие 49. И там, где мы читали Псалом 146, там написано дальше, что смиренных возвещает Господь, а нечестивых унижает до земли. Братья и сестры, только смиренные люди могут славить Господа и танцевать перед Ним, и унижаться перед Ним. Потому что, чтобы славить Господа, надо быть смиренным. Если ты не смиренный, ты не можешь танцевать перед Богом, ты не можешь хлопать перед Ним, ты не можешь славить Его, потому что твоя гордыня будет тебя держать. А как буду смотреть на тебя? А как ты подумаешь, что подумают о тебе? Ты же такой солидный, посмотри тебе, ты директор, или ты водитель. Нужно смирение, чтобы славить Господа. И написано, что когда смиренный прославляет Господа, Господь возвещает его. Господь возвещает. Братья и сестры, сегодняшнего дня, пока вы будете смиренно славить Господа, Господь будет возвещать вас над всякими неприятелями вашими. Неприятелями. Он возвестит вас над всякими нечестивыми в вашей жизни. Он возвестит вас. Он возвестит над всякими неприятелями во имя Иисуса. Потому что вы открыли Бытие, да? Потому что Бытие 49, который мы сказали. Потому что написано. Это судьба Иуды. Это его наследство. Это то, на что он помазан. Потому что Бытие 49, там написано 8 стих. Иуда, вы уже знаете, что такое Иуда. Хвала. Тебя восхвалят братья твои. Тебя. Когда вы хвалите Господа, это вы сеете хвалу Ему. И Он сделает, чтобы все, которые окружают вас, все братья свои, чтобы они пришли и восхвалили вас. То есть Бог возвещает смиренные вещи все соседи. Люди начнут и говорят, да, действительно что-то в тебе. Действительно Бог в тебе. То есть Бог хвала делает человека, чтобы люди привидели, что да, возвещение. Он говорит, что все братья твои придут и восхвалят тебе. Рука твоя на крепте.
Видите, рука твоя, рука хвалы, на хребте врагов твоих. Рука хвалы, Иуда, рука твоя, хвала, рука твоя, на шее врагов твоих, на хребте врагов твоих. Если твои враги лежат на полу, и ты его так его держишь, это значит, ты уже его остановил, ты уже его покорил. Написано, что хвала, рука хвала, держит и покарает врагов на хребте врагов. Все. Хвала, твоя хвала дает тебе победу и побеждает, и сокрушает твоих врагов. Рука, хвала на хребте врагов своих. Кто это принимает? Поэтому через хвалу прославляйте Господа, и Господь ставит вас над врагами. И ставит вашу руку на шею ему, на хребте ему. И поклоняться тебе, сыны отца твои. Потому что ты поклоняешься Господу, тебе буду поклоняться. Потому что ты восхваляешь Господу, тебе буду восхвалять. Вы видите, что Иуда делает. 10 стих. Посмотрите сюда. 10 стих. Не отойдет скипетр. Что такое скипетр? Это власть. Это символ власти. Не отойдет скипетр от Иуды. Законодательный скипетр. Законодатель от чрева его. То есть законодатель, постановление, власть постановляет. Власть постановляет. Власть быть первым. Власть вести не отойдет от хвалы. Власть не отойдет от хвалы. Скипетр не отойдет от хвалы. Всегда, человек, который хвалит, всегда имеет последнее слово. Всегда имеет последнее слово. Если ты на месте власти, ты говоришь, что все, скипетр не отойдет от меня. Скипетр, власть не отойдет от меня, потому что я хвалюсь. Я хвалю Господа. Скипетр, власть и управление, законодательство не отойдет от меня, потому что я хвалю. Положение мое я не потеряю именем Иисуса, потому что я стою в хвале. И от Иуды не отойдет законодательность его чресла. Не отойдет. Это Слово Божье. Доколе не придет примиритель. И ему покорность народов. Покорность. Все, кто противятся тебе сегодня, придут тебе на покорность. Они придут покоряться, потому что ты поклоняешься Господу. Они придут восхвалять тебя, потому что ты хвалишь Господа. Это наследие поклонников. Потому что есть сладости хвалы. Это все есть сладости хвалы. Я говорю, это все есть сладости хвалы. Я говорю, это все есть сладости хвалы. Сладость хвалы — это то, что скипетр не отойдет. Законодательная власть не отойдет от него. Скипетр не отойдет. Скипетр не отойдет. Рука хвалы на хребте врагов своих. Братья твои придут восхвалят тебе, потому что ты хвалишься. Братья твои, сыны, отца твои придут преклониться, потому что ты поклоняешься. Бог не остается в долгу ни у кого. Что ты отдаешь ему, он дает тебе обратно. Но только в лучшей форме. Вы понимаете меня? Хвала Богу. Уровни твоей хвалы определяют уровни твоей победы в этой жизни. Уровни хвалы, которые ты отдаешь Богу, определяет уровни победы, которые ты имеешь. Написано, что дождь, небеса проливают дождь на землю, но это только в зависимости от того, сколько дыма идет в небо. А как? Пар. Это зависимо только от сколько пар идет вверх неба. Это точно определяет количество дождей, которые идут на землю. Сколько хвалу ты отдаешь Богу, сколько пар хвалы идет от тебя, определяет количество побед, которые небо выпустит на твою жизнь. Определяет количество дождей победы, которые изльются на тебе. Потому что Бог не удержит пар там, чтобы не послать дождь. Нет, он не останется у долгу ни у кого. Не останется. Поэтому ты не можешь воздавать ему хвалу туда наверх, чтобы он не воздал. То, что идет вверх, должен вернуться назад. Только когда оно возвращается назад, оно в лучшем количестве, в лучшем качестве. Ты воздаешь славу Господу, он говорит, что братья твои восхвалят тебя. Ты воздаешь славу Господу, он говорит, что твоя рука в хвосте у врагов твоих.
Se você pakloneza Gospodu, on govori što se ne asofo i pridu paklone sa tebe. I on govori što no skipete dnijata i dio od tvojih šresta, od judi. Потому что ты восхваляешь Господа. Аминь. Поэтому я хочу, чтобы вы поднимали свои руки сейчас. Сказали Господу, я поклоняю Тебе, я буду славить Тебе, я сделаю хвалою и прославление первое дело моей жизни. Первым делом моей жизни. Первым делом моей жизни. Первым делом моей жизни. Я сейчас буду молиться, чтобы дождь благословения, дождь победы начали падать на каждого из вас. Чтобы начали выпадать на каждого. На ваш дом, на вашу семью, на вашу работу. Чтобы дождь Божье благословения, дождь Божье побед, сладости хвали. Сладости хвали. Сладости хвали. Сладости хвали. Сладости хвали. Сладости хвали. Написано, что хвала созидает человека. Он собирает его в целостности. Целостность Божья восстанавливается у вас прямо сейчас. Что хвала исцеляет сокрушенное сердце. Всякая депрессия уходит. Всякое замешательство уходит из жизни. Полнота и радость приходит именем Иисуса. Полнота и радость оседает именем Иисуса. Полнота и радость приходит именем Иисуса. Написано, они, когда они были в крови и после биения, славили Господа, и Бог послал землетрясение. И открыли все тюрьмы, двери тюрьмы, и оковы их руки порвались. Кто желает, чтобы оковы вокруг него и его порвались сегодня? Оковы прорваются сегодня. Оковы прорваются сегодня. Братья и сестры, написано, когда им было тяжело, у них не было средств, и у них не было силы противостоять врагов, которые было больше, не 10-20 раз. Бог сказал, хорошо, у вас нет силы, пошлите перед войска группу прославления, поющие и играющие. И вы, все солдаты, начните петь и танцевать, бросьте оружие, начните петь вместе. И идите на фронт, хвали. Они дошли до полдороги, и Бог заделал замешательство в стане врага, и там они начали возбуждать против друг друга и убивать друг друга. И израильским детям Божьим пришлось только добычу собирать домой, без сражения, потому что Бог превратил их битву в свою собственную. Когда вы славите Господа, братья, Господь превращает твою битву в его собственную. Написано, что скепите не уйдет от хвалы. Написано, что хвала, рука хвалы всегда будет на шее врагов своих. Написано, его враги и братья придут и восхвалят его. Написано, что потому что ты восхваляешь и славишь, поклоняешься Господу, другие поклонятся тебе. Вот сладости хвалы. Вот где сладости хвалы. Вот где сладости хвалы. Вот где на вам сладости хвалы. Господь, я молюсь, что сейчас, когда твой народ будет послушаться тебе, ты сказал, что благо хвалит тебе. Благо хвалит. Всякие благости, которые скрыты в хвале. Мы хотим, чтобы они высвобождались для нас сейчас. Мы хотим, чтобы все благости хвалы высвобождались для нас. И, Господь, мы просим, что сейчас, когда мы будем славить Тебя, невзирая на лица, что, Господь, все сладости поклонения, они зайдут в наш дом, в нашу семью, в нашу жизнь, и, Господь, Твоя победа и торжество войдут в нас. Как никогда, Господь, мы хотим славить Тебя. Как никогда, Господь, мы хотим прославить. Как никогда мы хотим возвещать Твою хвалу. И мы ожидаем, Господь, что Ты идешь впереди нас и сражаешь с нашими неприятелями. Что Ты идешь впереди нас и превращаешь нашу битву в Твою битву. Что Ты идешь впереди нас и ставишь наши руки на хребет наших врагов. Именем Иисуса Христа. Именем Иисуса Христа.
так оно и будет. Давайте все танцуете сначала, начните все сейчас танцуете. И все выходите, кто может. Давайте будем танцевать вокруг зала. Слава тебе, Господь! Слава тебе, Господь! Аллилуйя! Амен! Воздайте Господу славу! Две истины. И обе истины надо практиковать каждый день. Жизнь хвали и поклонение. Нельзя это делать в церкви и забить. Вам надо славить для прорыва каждый день. Потому что Иуда рождает Фареса. Хвала рождает прорыва. Так что вам надо это практиковать каждый день. И вторая истина. Написано, что, не отдавай руке твоему твоей отдыхе. Давай час 7, давай час 8. Давай утром, давай ночью. Практикуйте жизнь даятеля. И вы увидите, как ваш дом и ваша жизнь наполнится обильными Божьими благословениями. Давайте помолимся. Вот давайте теперь я помолюсь за церковь. Давайте теперь все церковь станет. Все. Давайте все мы скажем: Господь, я благодарю Тебя за откровение Твоего Слова. Я слышал свидетельства своими ушами. Я знаю, что Ты это сделал для них. Я верю в Тебя, мой Бог, что то же самое, что Ты сделал для других, Ты сделаешь через меня, Ты сделаешь для меня также. Твое Слово исполнится в моей жизни. Твое Слово оправдается в моей жизни. Во имя Иисуса я получу свою победу через хвалу. Я получу свой прорыв через хвалу. И Господь, теперь, когда я буду хвалить Тебя, везде, дома, на дороге, в церкви, я молюсь, чтобы Твоя благословение не прекратилось на мою жизнь. Во имя Иисуса Христа. А также я благодарю Тебя, Господь, что я стану чуждым для материального кризиса. Именем Иисуса я буду жить в Божьем изобилии. Благодаря жизни даятеля. Благодаря жизни даяния. Именем Иисуса Слово Божье поднимет меня. Слово Божье просветит мои очи. Просветит мои очи. Слово Божье даст мне свет. И я больше не буду жить в темноте. Я буду ходить в свете жизни. Во имя Иисуса, пока темнота царит в миру, свет Божий будет сиять надо мной. Я буду сиять, как звезды небесные. Красота Господа будет видна на мне. Во имя Иисуса Христа. Через хвалу я буду наслаждаться Твоими сладостями. Через хвалу Твои благи станут моими достояниями. Именем Иисуса Христа. Весь народ сказал: давайте я помолюсь за нас сейчас. Мой Бог, Ты тот, который есть вчера, Ты тот, который сегодня, и Ты тот, который во веки веков тот же. Ты есть Бог Библии. То, что Ты сделал для людей в Библии, Ты дал нам, чтобы мы могли учиться с этой книги, чтобы мы могли получить благословение, которые эти люди получили в своей жизни. О, Махасакашия, мой Бог, мы слышали Твое Слово сегодня. Мы поверили в это Слово. Мы приняли Твое Слово как истина, которая освобождает, как истина, которая побеждает, как истина, которая возвещает. Господь, мы принимаем все благости и благословениями Твоего Слова. Прямо сейчас исполни Твое Слово
Жизни всех нас во имя Иисуса. Я прошу Тебя, чтобы сильно действующее в Своем Слове пришла в действие, чтобы посрамить всех наших врагов, чтобы посрамить и разрешать все наши ситуации и возвысить нас до вершины, о котором мы не мечтали. Именем Иисуса, прозри нам Твою руку, мой Бог, и дай нашим свидетельствам и умножаться в Твоем доме. Дай каждому слово свидетельства, чтобы мы все пришли, возблагодарили Тебя за Твою благость. Ты добрый к нам. Спасибо за то, что милость не сходит с неба. Спасибо, что благость не сходит к нам. Тебе слава и хвала. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал, дайте ему оплески. Воскликните Господу глазом радости. Аминь. Мы закончили, наше служение закончилось.